Так, у нас Vivaro 2.0. Слышно какой-то стучок у двигателя. Сейчас заведу, послушаем вместе. Это я сейчас скинул форсунки, фишку. Вот, слышим, да? Вот, причем, что его слышно при оборотах даже без выключенной форсунки. Сейчас погазую. Не так, конечно, громко. Вон, но звучок есть. Пока еще, конечно, не знаю, что это. Возможно, это и форсунка. Но она, бляха, не вылазит ни хрена. Она там закисла. Так. Снимаю уже телефоном, камеру дома забыл. В общем, переставлял форсунки местами. Третью и четвертую. Ничего не поменялось. Звук тот же так и остался. Так что будем доставать двигло. Быстрее всего, что поршень. Юбка поршня. Поршень болтается в цилиндре, наверное, и создает такой звук. Но когда разберу, скажу. Моторяку немножко пораскидал, головку снял. Запчастей 2 ящика и трошки. О, приспособа. Кстати, ну потом, может, когда буду уже собирать, то уже расскажу за приспособы. Что за приспособа, что дорабатывал, что не дорабатывал. Ну, в общем, что касается стука. О, в принципе, как и думал, так и оказалось. Юбка поршня быстрее всего потянулась. Вон, отпечатки видно хорошие на стенке. Что с одной стороны, что с другой стороны. Да, этот же 4-й цилиндр. О, как видите, не совсем все красиво. Такие хорошие, прям потянутые. Хотя, если честно, тут поршня болтаются все хорошо. Слышите, да? Вот, не знаю, будем решать с хозяином, что будем дальше делать. А поки на цьому буде все. Вже як оприділимося з цим мотором, чи захоче він другі поршня кинути, хоча я би не дуже хотів би цього робити. Чого? Зараз покажу, тут ще є така полоска, не дуже хороша. Опана. У другому циліндрі. О, дивіться, який задір. Причому він не один, але цей один прям капітальний. О, по-правильному як? Це треба розтачувати. Так что ждем следующего видосика, что мы будем с ним делать. Да, и чуть не забыл. Насчет причины, почему такая беда случилась. Я, конечно, не уверен. Можно и от вас какие-то услышать объяснения. Вон, но мое мнение, просто эти моторы я еще не разбирал, именно эти моторы. Вот, техническая часть любого двигателя, она в принципе одинаковая. Вот, но я себе так думаю, что причиной этому стало быстрее всего, там носики, наверное, есть, как в Мерседесах, как еще там в других машинах, которые охлаждают поршня маслом. То есть за счет давления масла оно там
брызгает в поршень, и он охлаждается таким образом, то быстрее всего носик, видать, неисправный. Поршень не охлаждался, нагрелся больше, чем надо, расширилась юбка, и ее начало тянуть. Ну, мое мнение, конечно, не знаю, я не вскрывал еще, сейчас вскрою, можно посмотреть будет. Если, конечно, хозяин не захочет пенек другой просто купить. Хотя, в принципе, захочет, не захочет, для себя можно попробовать будет. Вскрыть поддон, достать, посмотреть носик в каком состоянии, или вообще он продувается, не продувается, ну. Или вообще он там есть, даже начнем с того. Потому что я видео не смотрел еще по этому двигателю. Ну, такое случается только в основном из-за перегрева.